становимся старше. Наш путь по-прежнему трудный среди обыденных будней. Мы постоянно на марше, но никуда нам не деться. Даже с потоком прохожих, когда морозом по коже ударят мысли про детство. А помнишь, как уходили мы с классом в лес, и дальше всех ты в чащобу тогда залез, таща дровишек охапку, как дед запел. А после сел, чтоб согреться, а я запел. И как мы дружно шутили вокруг костра. Жизнь у советских подростков была проста. Листва деревьев ловила гитарный звон, и детский смех беззаботный со всех сторон. Нам юность много давала, и в набивании шишек мужчин ковали с мальчишек станки качковских подвалов. Жизнеявление кармы, она проверка на вшивость, что очень часто вершилось в стенах военной казармы. Не узнав толком ласки прекрасных дев, на ногу вместо кроссовка сапог надев. Причесок модных немало под ноль легло. Привет, гвардейская рота и полигон. Пусть распорядок солдатский довольно строг, но словно ящик патронов у службы срок. Еще сильней разгорелся здесь мой удел, и дембелям про 100-дневку не раз я пел. Наш глобус битвами занят, который век уж за веком. Направо быть человеком, война проводит экзамен. Она стирает границы между бойцом-командиром и подозлобленным миром. Нам все же есть чем гордиться. А как душевно дымит и трещит костер, и я осяпшие пальцы к нему простер. Давай отбрасывай, братка, печаль свою, лучше начисли по кружкам, а я спою. Давай за всех, кто сегодня на передке, за нашу память не стыдно ни перед кем. И лица павших братишек живыми в ряд, они в глазах наших вечным костром горят.